Ведьмаки — это бессовестные негодяи. Они исчадия ада, годные лишь для убийств. И им не место среди честных людей. Страх и невежество мне на руку. Ведьмаки знают толк в цене. Поддерживают имидж. Чего стоит твое слово, Весемир? Я охотник за монстрами, и у каждой сделки есть цена. Твоя знакомая? Знакомая друзей.